Привет, гиперспортсмены, с вами Дони. Как вы знаете, сейчас Stack Noobs играет в Quantum Lightning. И сегодня я вам расскажу про наши тренировки. И, кстати, сегодня будет турнирная игра против команды Absolute. Так, просыпайся в 7 утра в школу. Я заболел и могу себе позволить дольше поспать. Итак, первый ТД мы играем плюс 5 минут и 355 минут. МК ФАМАС и Калаш. Вот разомнулись, потом у нас идет анализ ошибок вчерашнего дня и просмотр демок. В другие дни мы играем праки. Праки — это тренировочные матчи против других команд. Делайте свои заготовки и тактики, чтобы потом играть на турнирных играх. Итак, приступаем к игре. Like LeBron, ballin' with my homies. I'm better than the old me. R.I.P. to Kobe. Yeah, yeah, I took the cash route. Oh, one time, no grind, no line. I didn't take the fast route. Suck it up, no crime, no crime, no crime. I didn't ask for handouts. Go to work, no grind, no shine, no shine. And that's how you stand out. Yeah, that's how I stand. Всем спасибо, что поддерживаете нашу команду. Всем удачи и пока. No crime, no crime, no crime. I didn't ask for handouts.